Стритлифтинг. Искусство преодоления. Всем щедрого бонжура. Короче, сегодня будет необычная тренировка. В названии вы, думаю, увидели. Эту тренировку мне составила нейронка. И мне достаточно понравилось. Особенно начало и разминка. Если вы когда-то хотели почувствовать себя важным, скачайте эту нейронку. Почувствуйте, народ. Вот, все. И я по-настоящему начал ценить разминку благодаря именно нейронке. Когда именно я задышал, я прям ощутил кайф. То есть вы понимаете, это прям вообще иное. И я в целом закрыл ее полностью. Вот. Не все заснял. Вот. Завершение ее, к сожалению, не заснял. Но ничего страшного, в следующий раз будет лучше. Все, всем спасибо. Вы сильные, вы умные. Спасибо за лайки. Спасибо за просмотр. Всем пока.